мы начали святой и великий пост. пост, он называется разными словами. Он является нашим шествием из страны далечи в Отчий дом, возвращение к Небесному Отцу. Пост является матерью целомудрия, то есть пост восстанавливает человеке целомудрие, то есть цельное мудрование. Пост восстанавливает человеке порушенный грехом божественный образ. Естественно, что соблюдать пост, восстанавливает себе... То, что порушено у нас и, и уничтожено грехом, это благословенный труд. Это э, тот подвиг, которым человек должен в первую очередь заниматься в своей жизни. Потому что земная и жизнь так устроена, что мы все, что мы тут имеем, мы все оставляем. Богатый оставляет богатство, нищий оставляет нищету, ученый оставляет свою ученость, простец – простоту. И берем с собой только то э, духовное сокровище, которое мы сумели собрать во время своей земной жизни с помощью поста и молитвы. Но для того, чтобы себя восстановить, для этого требуется не один день, не один час, ни не неделя, не год. Это труд всей жизни. Но самым трудом, активным трудом восстановления, восстановления себя человек упражняется во время святого и великого поста. И мы должны к себе подходить рассудительно и осторожно, подыскивая себе те лекарства, те полезные и пищу, и норму молитвы, меру молитвы, чтобы это было для нас не чем-то таким, каким-то временем, который бы нас сломал, а таким средством, которое бы возвышало нас и исцеляло. Потому что можно и самой хорошей пищей себе навредить, и когда человек ее примет больше мер. И у каждого человека есть своя мера. И у каждого человека есть э, личность, неповторимая личность, которая имеет свои особенности, свои какие-то э, ну, грани, которых нет ни у кого больше, кроме меня. У каждого человека есть свое я, своя личность. И это все требует от нас внимательного отношения к себе и исходя из того, что мы собой представляем, какие особенности нам Бог дал, мы должны подбирать себе и род пищи, и меру пищи, и меру молитвенного подвига. Но мы должны знать при этом, что э, скромная пища, к которой мы привыкли, она не является естественной для нас. Бог разрешил нам кушать эту пищу, но не потому, что э, она нас возвысит больше, чем мы можем подняться, а по нашей немощи. С нисходящей немощи человеческой, Бог разрешает кушать скромную пищу мясную, рыбную. До потопа люди не кушали мясной пищи. То есть, не ели чужую плоть. И они жили намного больше, нежели мы с вами живем. Адам прожил 930 лет. Другие праведники прожили и больше, и немножко меньше. Но примерно если мы читаем Библию и смотрим на Отцу до потопных, то видим, что там 900 лет это такая средняя норма жизни на Земле. И при этом они не укушали скромной пищи. У них пищи была э, всякого рода трава, которая сеет семя свое, то есть может размножаться. И, э, плоды деревьев, деревь, различные плоды различных деревьев. И это было достаточно для того, чтобы быть таким крепким телом, такими здоровым, чтобы прожить около тысячи лет. Есть такой в Библии, есть такой ну, такая история которую я уже рассказывал не один раз, но она очень нужная, ее вспомнить очень полезно. О э, вавилонских отроках. Э, эта история говорит нам о том, э, какая пища более всего полезная для человека, если он ее правильно принимает. Э, когда Новоходоносор захватил э, Иерусалим, захватил иудею, разрушил храм, забрал сосуды, увел большую часть евреев в плен. Он захотел из молодых парней иудею выбрать себе таких благородных юношей, которые бы прошли обучение и потом служили при его царском дворе. Были отобранные юноши, которые были благородного происхождения, которые имели хороший ум, э, мудрость. И э, царь им каждый день давал пищу свой, своего стола. Они должны были в течение трех лет быть, быть обученными, потом он выбирал себе своих прислужников для себя. И среди этих юношей были четыре благочестивых юноши, которые не хотели укушать пищу с царского стола, потому что она была не такая, какая позволялась для укушения Моисеевым законом. Такое мясо было, которое по закону Моисеева запрещалось, и они решили отказаться от этой пищи и кушать растительную пищу. Они подошли к своему к тому старшему, старшему, который им представлен был к ним, для того, чтобы их учить, смотреть за ними, кормить их. И попросили, чтобы он позволил им не кушать этой пищи с царского стола, а позволил им кушать только овощи и пить воду. Начальник Евнуха, это был этот человек, который занимался их не обучением, он э, уважал этих юношей и сказал им, вы знаете, если я вам позволю это сделать, и царь увидит, что ваши лица э, осунулись, стали похудели, то я рискую э, своей головой. Царь меня может казнить за это. Тогда э, Даниил был, один из этих юношей, пророк Даниил. Он говорит, давай сделаем такой опыт. Десять э, 10 дней мы будем кушать то, что мы просим у тебя. А остальные юноши посидят то, что приносят царство стола. И через 10 дней ты посмотришь на нас, если мы осунемся, если похудеем, если наши тела станут э, слабыми, то мы... Э, отказываемся от своей идеи. Начальник согласился, и они 10 дней кушали растительную пищу, пили воду, чистую воду. Через 10 дней собрали всех юношей, их выстроили, и этот начальник делал осмотр. И он увидел, что те четыре юноши, которые не кушали от царского стола мясную пищу, они были более свежими, красивыми, полными лицом, крепкими телом, нежели те прочие, которые кушали царского стола. И он позволил им все три года кушать эту пищу, которую они считают для себя полезной, и они были крепкими, здоровыми и мудрыми. Так что это такой, такая история, библейская история, которая напоминает нам о том, что самая здоровая пища для человека является растительная пища. Но просто нам нужно разумно ею пользоваться. Надо найти свою меру, надо найти срок своей пищи. Потому что один может кушать картошку, там капусту, другой может кушать там свеклу, там еще что-то, там третий, да, еще какие-то там у него как организм склонен к другой пищи, растительной, каждый должен подбирать для себя то, что ему более всего полезно. Пусть Господь помогает нам, дорогие братья и сестры, соблюдать разумный пост, творить э, молитвы, э, ну, искать свою меру молитвы. Но мера молитвы для человека это постоянная молитва. Но не каждый человек может начинать с этого. Есть люди, которые уже приучили себя, и у них постоянно льется молитва. Но большинство из нас, мы еще не умеем этого делать. Мы только начинаем учиться, поэтому она должна быть частой и краткой. Краткой и частой. И если мы будем посильно молиться, посильно поститься, то Господь подобит нас в радости встретить светлый праздник Пасхи Христовой, Светлого Христового Воскресения и прославить со всеми святыми имя Спасителя нашего Господа Иисуса Христа, которому от нас слава, честь и поклонение во веки веков. Аминь.